Всем привет! Сегодня прошла такая ситуация. Открыл бак, и туда случайно упал листок. Но упал он как раз вот сюда, что его можно было достать. Думаю, ну ладно, сейчас возьму пылесос. Пылесос вытащит этот листок. Включаю пылесос, и тут он как шандарахнет. Короче, тут есть фильтр, который не пропускает пыль к мотору. Он сгорел полностью, а тут отлетела кнопка. Тут же электрика, а тут пары как пошли, а оно как шандарахнет, как из ружья бахнуло.